Всем привет! Вы зашли на канал преодоления себя. Вот семейка пчелок. Вот смотрите, это вот мамины тапочки. Они стиранные, но вот этот тапочек, он хороший, в хорошем состоянии, видите, все с ним хорошо. А этот тапочек, он вот здесь вот при стирке чуть-чуть порвался. Стирала я по стирайке, автомат. Вот, в принципе, весь тапочек вроде целый. Но здесь вот нужно зашить. Чем сейчас мы и займемся. Ну, во всяком случае, мы сейчас попробуем это сделать. Мне, конечно, не очень удобно. Как вам такой формат видео? Как мне его так сделать? То ли отсюда начать? Здесь, наверное, нужна цыганская иголка. Отсюда. Я придумала, как мне его зашить. Нет, я начну сейчас.
Тапочки все равно домашние, поэтому засек полы. Я, конечно, как вы уже заметили, что я очень и очень стараюсь. Чтобы эти тапочки как можно дольше поносились. Ну вот, уже почти дошли. Кололась.
Честно говоря, шить я не очень умею. Умею только полки пришивать. А так вот вручную штопать, шить я не очень, как бы, можно сказать, вообще не умею. Тем более на камеру я шью в первый раз в таком формате. Так что не судите строго. Может быть, видео будет не такое уж и сильно качественное. Ну, с какими-то вот погрешностями. Но я очень стараюсь. Так. Теперь я пойду еще покажу маме. Мама посмотрит, так, не так, понравится ей или нет. Я вам скажу потом. Ну вот, тапочек готов. Маме очень понравилось. Сказала спасибо. Всем большое спасибо за внимание. Вы были на канале Преодоление себя. В гостях семьи Кирпичевых. До новых встреч. Пока-пока.